Этот славный рыжик оказался в сложной ситуации, в которой не пожелал бы побывать ни один питомец. Его нашли в кошачьей переноске с запиской. На небольшом листе бумаги было написано «Помогите мне». В этих двух словах отражалась необходимость в поддержке, в которой так нуждался этот малыш. Крикет, как позднее назвали котика, был истощенным и постоянно недоедал. В свои 5 месяцев он весил меньше положенной нормы, и на его худенькое тельце было больно смотреть. Его шерстка была тоненькой, а хвост почти совсем облез. Хуже всего пришлось кошачьим лапкам, которые оказались кривыми. Когда врачи осмотрели его, то пришли к выводу, что изуродованные лапки – результат той жизни, которую вел бедный котенок. Он недоедал и плохо развивался, а в организме не хватало нужного количества питательных элементов для полноценного формирования скелета. В этом был виноват его хозяин, который, понимая, что не сможет ухаживать за питомцем, не отдал его раньше. Ветеринар Клэр Тернер призналась, что когда Крикет впервые появился в ветеринарной клинике, она с трудом сдержала слезы. Было очень больно смотреть на него, когда его привезли к нам. Он был таким слабеньким и беспомощным. Сотрудники организации, расположенной в Британии, говорят, что пациент идет на поправку, и его удалось вовремя спасти. Он набирает вес, и его шерстка постепенно густеет. Единственное, с чем котенку не смогут помочь, это восстановить лапки. Скорее всего, он так и останется с искривленными передними конечностями, но это никак не помешает ему жить нормальной жизнью. Крикет радуется жизни, как обычный котик, он игрив и весел, несмотря на трудности, которые выпали на его долю. Все, что сейчас требуется этому славному мальчику, уютный дом, в котором его будут любить и баловать. Специалисты говорят, что он вряд ли сможет ужиться с другими котиками, но легко подружиться с собакой. Возможно, ему будет непросто с детьми, но взрослым он обязательно принесет радость и станет преданным другом. Что же, мы искренне желаем Крикету поскорее найти свой дом. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.